шановні телеглядачі! В ефірі програма «Наше право» – соціально-юридичний тележурнал. Ця програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці. Усі конфліктні ситуації ми розглядаємо через призму реальних життєвих історій. Стати героєм програми просто, опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на які шукаєте відповідь, вкажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресу, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. У нашому тележурналі є різні рубрики, навіть дитяча сторінка, тому не будьте байдужими, пишіть і разом будемо поліпшувати нашу юридичну грамотність. Щоб знати власні права не тільки з теорії, а и з практики. Буквально місяць тому в ефір вийшла наша програма, де ми з адвокатом Михайлом Можаєвим говорили про прописку реєстрацію громадян. Як виявилося, ця тема досить актуальна. Ми отримали багато листів на електронну пошту. Деякі телеглядачі швидко відгукнулися на пропозицію записати свої відеозапитання для сьогоднішньої програми. Отже, у нас в гостях адвокат Михайло Можаєв, який вже не поготові відповідати на ваші запитання. Добрий день, пане Михайле. І перш ніж розпочати дати слово нашим телеглядачам, хочу вас запитати у вашій практиці було багато справ, так чи, так чи інакше, пов'язаних саме з пропискою з реєстрацією громадян. Чому ця тема взагалі така актуальна на сьогодні? Адже, наприклад, в радянські часи прописка відігравала велику роль. Зараз набагато простіше деякі питання вирішити. Чи так це? Ну, с, с одной стороны, действительно, намного проще. Uh -huh. а, с другой стороны, прописка, как ни крути, она является неотъемлемой частью жизни. И закон о свободе выбора места проживания и свободы передвижения, он обязывает любую, любого гражданина, а, при, когда он прибывает на новое место жительства, на протяжении 10 дней зарегистрировать свое место жительства. По сути, а, тем или иным способом в любых делах, которые связаны с любой деятельностью человека, прописка или регистрация, она играет важную роль. Потому что хотите ли вы получить какие-то льготы или обратиться в государственный орган, вы всегда указываете тот адрес, где вы проживаете, либо где вы зарегистрированы. И, безусловно, как бы вся переписка идет уже через эти органы. Поэтому, как бы вы ни хотели, но прописка, она все равно остается очень таким главным элементом нашей жизни. И влияет по сути на защиту ваших прав. Ну в каких выпадках прописка играет наибольшую роль. То есть, когда нужно оформить медицинское страхование, возможно, чи... В каких выпадках? Ну, на самом деле само место регистрации, оно как бы есть такая тенденция, mm -hmm. что больше все больше и больше э, отсутствует уже привязка непосредственно к месту регистрации, потому что иногда указывается место проживания место проживания можно подтвердить там различными фактами, в том числе там через органы ЖЭК. Mm -hmm. И, ну, тем не менее, когда вы, например, хотите обратиться в суд, вы подаете иск по месту жительства ответчика, либо по месту своего регистрации в зависимости там от тех обстоятельств, которые mm -hmm. непосредственно вы хотите отстоять или защитить. В связи с, ну, связано с тем предметом спора, который непосредственно вы ставите. Ну і по суті сама реєстрація четко так як і законом предусмотрена обязанность кожного лица зарегистрироваться, то за отсутствие данной регистрации предусмотрен штраф. Навіть так, великий? Да. Ні, це не великий штраф. Ну, про штрафи ми поговоримо пізніше. Двіться рубрику хочу запитати. Хотела бы спросить, развод можно оформить по месту своего жительства прописки, если муж прописан в другой области, или по месту прописки мужа подавать документы на развод надо? По общему правилу, которое предусматривает законодательство, иск подается о разводе по месту жительства другого из супругов. Но есть исключения, когда, например, на содержании находятся несовершеннолетние либо малолетние дети, либо есть какие-то другие уважительные причины, например, в связи с болезнью, в связи с невозможностью выезда в другую местность для отстаивания своих интересов в суде, то в данном случае иск можно подавать и по месту своего жительства по месту регистрации. Вот тогда должна быть, может, какая-то так, что действительно... Безусловно, там, в каждом случае... ...достанном здоровье это произошло, там, Конечно, ищи, конечно, или... да. То есть в любом случае для при подаче иска, да, каждое конкретное обстоятельство, оно обосновывается в самом иске и указывается на выбор подсудности в соответствии с законом, который позволяет выбрать именно тот суд, куда вы обращаетесь. Угу. Давайте посмотрим еще одно запитание. У меня такой вопрос. У меня, допустим, прописала я зятя в свою квартиру, он села, дочка вышла замуж, развелись. Вообще-то он играет в автоматы. Понимаете, почему развелись? Двое детей, элементы не платил. Я вот за институт плачу я детям. А сейчас вот он требует свою часть. Умер муж, мой, этот, на котором квартира была. Значит, и вот сейчас дочка будет переоформлять. Это как вот с ним как быть? у него есть дом в селе как вот быть на самом деле вот это наверное один из самых распространенных вопросов которые возникают если человек обладает на правах собственности недвижимостью и регистрирует по данному месту жительства кого-то из родственников или может быть не родственников знакомых и так далее вопрос. А возникает ли действительно право собственности у данного лица на а, то помещение, где он проживает. Uh -huh. а, если рассматривать конкретно тот случай, который а, описала а, был Может описан в ситуации, то, да, uh -huh. то а, фактически здесь а, оформляется наследство. наследство а, Наследником в первой очереди является она, как супруга, Душа, законная uh -huh. супруга, зареги... uh -huh. находясь в зарегистрированном браке, и дети, которые были, то есть, которые остались от родителей. Угу. По сути, то есть, наследство она оформляет, они оформляют на себя лично, и это не является общим совместной собственностью э, супругов и супруг не, прет, не имеет права претендовать на данное, на данную жилую площадь и так далее. Э, при этом следует четко понимать, что сама прописка или регистрация э, при условии, когда квартира уже кому-то принадлежит в собственности, она не дает права на собственность каких-то квадратных метров, либо на выделение той части, там, которая человек может считать, что она ему принадлежит. По сути, это пошло еще с советских времен, когда квартира выделялась со стороны государства. Квартира не была... Ну, Квартира была собственностью государства, а люди там проживали. И тот, кто проживал в данной квартире, при приватизации получал право собственности на данное помещение. На сегодня шлейф от этой затеи остался, да, но юридически ситуация обстоит совсем по-другому. Если вы владеете на правах собственности квартирой и регистрируете там лиц, то они не имеют права собственности на данную квартиру. Они имеют право только на проживание. А вы не можете выписать из этого здания, например, с квартиры? Его а, ну, теж тоже потребно, дуречи. Дело Потрібно в том, что для того, чтобы в принудительном порядке выписать его из квартиры, нужно это обосновать. У нас есть Жилищный кодекс, который принимался еще в Советском Союзе, и данные нормы они предусматривают там исключительные возможности, когда можно выписать в принудительном порядке, без предоставления жи иного жилищного помещения. Я так понимаю, она сказала, что в него есть какой-то дом в селе, то есть житло в него есть. Сам факт жилья, либо другого какого имущества недвижимого, он не дает основания для того, чтобы выписать. Угу. В жилищном кодексе предусмотрено, что для того, чтобы выписать, нужно, например уничтожать имущество в том помещении, где ты проживаешь, уничтожать само это помещение каким-то образом, либо нарушать правила, как дословно написано в законе социалистического проживания. Поэтому, то есть, если, по сути, и там есть еще одно условие, то есть, если, например Постоянно одной из сторон устраиваются какие-то там дебоши или какие-то угу, скандалы, какие что делает невозможно проживание с другими лицами в, в, этой, в, данной, в одной квартире, и меры дисциплинарного характера, либо меры воспитательного характера, там, которые произву, проводят органы внутренних дел, по сути не дали своего угу. эффекта, то тогда можно обратиться в суд и ставить вопрос о. виселення даного лица там без предоставлення і аналогічного житлового поміщення. А те, що він грає, наприклад, в гральні автомати і можливо там виносить якісь речі з квартири, це може відігравати саме цю роль? І, і бути, наприклад. Поняття суд, когда розмарила даний питання, учиться очень много обстоятельств. Если сама игра в, ну, в она не является как таковым аморальным поведением и не может быть прямым основанием и единственным основанием, которое влияет на выселение. Поэтому в каждом конкретном случае нужно учитывать все обстоятельства, поведение лица и так далее. В том числе, например, жилищный кодекс обязывает лицо, которое проживает в квартире, нести на одном уровне с собственниками и с другими лицами, которые проживают права по содержанию, по э, облагораживанию данного mm -hmm. помещения. То есть, если, например, не платятся коммунальные услуги, не платятся э, там, затраты, которые связаны с содержанием Может, вот данного элементы помещения... Алименты э, ⁇ это отдельный как бы, институт, отдельный вопрос. И он э, связан с тем, что если лицо хочет э, взыскать алименты, и второе лицо отказывается, то есть нет добровольного согласия на выплату алиментов, то uh -huh. необходимо обращаться в суд. Размер алиментов может устанавливаться как в фиксированной сумме, если, например, лицо не имеет какого-то постоянного дохода, uh -huh. либо может устанавливаться как процент от заработка в зависимости от количества детей, которые есть. А если, например, это зарплата, и в документах, например, она набогато ниже, как тогда будет в этом випадку? Тогда, нужно, тогда в нужно в исковом заявлении э, ставить вопрос о том, чтобы ежемесячно выплачивалось на ребенка такое-то количество алиментов в четко фиксированной сумме, то есть без привязки к заработку. Суд установит, например, что ежемесячно выпла выплачивать 700 или 1000 гривен и эта сумма, она может быть потом предус пересмотрена в случае изменения условий получения доходов. То есть либо человек, например, устроился на постоянную работу, имеет высокую заработную плату, можно обратиться в суд, чтобы пересмотрели данное решение и установили процент от заработка. Uh -huh. Либо наоборот, если человек еще больше потерял заработную там, плату имеет меньший доход, обратиться в суд, Это можно сменивать суд... да, да. эти Да, конечно. Ну, в любом случае это нужно обосновывать и доказывать в суде, что есть конкретные обстоятельства, которые влияют на формирование той или иной позиции. Понятно. Давайте посмотрим еще одно вопрос. Вопрос такого рода. Есть у меня ребенок мой, но он не ж, не живет, живет со мной, но не прописан в моей квартире, а квартиру надо продать. Вот. Опекунский совет не дает мне разрешения на это, потому мне как бы хотелось узнать, что в такой ситуации делать вообще. Дело в том, что в орган опеки попечительства нужно обращаться, если ребенок зарегистрирован по сути, при осуществлении купли-продажи квартиры либо дарения, то другая сторона, покупатель и нотариус, они проверяют, есть ли зарегистрированные дети либо не зарегистрированные дети. И в данном случае по-юридически ребенок не зарегистрирован по данному месту жительства. Соответственно, нет никаких препятствий для того, чтобы не обращаться в орган опеки-попечительства, чтобы получать разрешение на продажу. И просто взять и продать этот объект. Поэтому просто в данном случае подготовить документы, прийти к нотариусу и продать эту квартиру. Тут проблем нет, да, так, Ясно. Еще одно запитание у нас есть. Я гражданка Швейцарии. Здесь мои родители живут в Киеве. У них у меня еще старшая родная сестра и квартира, которую мама хочет передать мне, потому что у сестры тоже есть квартира, но она меньше, скажем так, чем, чем родительская квартира. И вот мне, как гражданке Швейцарии, интересно, каков налог мне нужно заплатить, когда я буду вступать в право наследницы, и как вообще делится все это государственную нужно, или это... Если один не претендует, а потом мало ли что в жизни случится, может быть, и сразу претендует, и вот как это вообще все это происходит. Что работает в таком вопросе? На самом деле есть три способа решения этого, этого вопроса. Первое, это, конечно, взять, написать завещание непосредственно на дочку. Uh -huh. но здесь риск с чем связан? То есть после открытия наследства могут появиться лица, которые имеют обязательную долю в наследстве. И при наличии завещания обязательная доля она всегда учитывается. Второй момент это, например, можно сделать договор дарения либо договор купли-продажи. Но здесь нужно понимать, что при договоре дарения по сути, вот вопрос был связан с налогами, да. Uh -huh. Если мама владеет данной квартирой более трех лет и это единственная продажа в течение года, то ставка налога будет прирав... равняться нулю. Uh -huh. Соответственно, она может подарить спокойно эту квартиру либо по договору купли-продажи своей дочери, и она не будет при этом платить налог. Uh -huh. То есть будут затраты связанные там, с переоформлением. Если по поводу налогообложения связанные с наследством, то есть если при оформлении наследства непосредственно на данную квартиру, то ставка налога то же самое будет лицам, которые являются семьей первого уровня родства, <оспособление> то есть эта дочка, дочка подпадает <оспособление> под этот, эти характеристики то это будет тоже нулевая ставка. Разумею. Давайте еще у нас есть на электронную почту, на дешевую, запытываю Юля Кравченко, она пишет такие еще. Я родом из Полтавы, там прописано, последнее время работала в Киеве, и проживала на съемной квартире, без регистрации. Сейчас у меня сократились работы, где мне нужно остановиться на биржу труда, по месту прописки или можно в Киеве, ведь здесь можно легче найти работу? Да, на самом деле порядок, который регулирует данный вопрос, он четко предусматривает, что вне зависимости от места жительства лица человек может обратиться в центр занятости и э, подать свои данные о том, что он э, на сегодня является безработным и э, требует для того, чтобы он, его поставили на учет как безработный. Угу. По сути, он может обратиться абсолютно в любой центр занятости Украины. И есть единая информационная система, куда у нас вносятся данные о последнем месте работы, о стаже, о квалификации. И отвечая прямо на вопрос, то есть Конкретно она может обратиться в любой центр занятости и обязана ее принять. Ну, там нужно подати соответствующие документи, які необхідні для внесення в реєстр в єдиний реєстр. Зрозуміло. Угу, Запитання від е, Єсаулова Станіслава. Проживаю у Києві без офіційної реєстрації, прописаний в УМАНІ. Хочу купити машину в Києві, але не знаю, де мені потрібно буде її реєструвати за місцем прописки чи проживання. Дайте відповідь. На сьогодні, з 2013 тисячі тринадцятого року, подарила нам наверное, такой такую возможность, и теперь машину можно зарегистрировать в любом МРЭО, который вам понравится. Mm -hmm. Единственное, что вы должны понимать, что в любом случае машина будет привязана регистрационно по месту вашей регистрации. То есть, если вы находитесь во Львове, там, или вы проживаете в Ивано-Франковске или в Днепропетровске, машина будет привязана к этому региону, mm -hmm. но Фактически нет никаких препятствий для того, чтобы вы зарегистрировали машину в любом РЭО, вне зависимости от места регистрации. Ясно, а це лист надійшов від Олени Тарасової. Вона пише, що 10 років проживала у квартирі з чоловіком і нашою спільною дитиною. Квартира є власністю матері чоловіка і дісталась їй від батьків у спадок. Нещодавно чоловік помер, і бабуся попросила нас звільнити житло, адже ані я, ані дитина не були тут прописані. Мій чоловік хотів прописати дитину, але бабуся не давала згоди. Чи можу я або дитина претендувати на це житло в майбутньому, або через суд змусити принаймні? проживаты. Ну, здесь э, два вопроса, насколько я вижу. Первое это может ли возникнуть право собственности на помещение, uh -huh. да, и второе право проживания. Если рассматривать вопрос права собственности, исходя из тех данных, которые э, были написаны, uh -huh. то есть если э, человек проживал в течение 10 лет э, в квартире, пользовался ей э, абсолютно свободно, то по сути у него возникает право собственности на данное помещение. Uh -huh. Это обусловлено нормами Гражданского кодекса, и в данном случае человеку нужно обратиться в суд для установления права собственности. Соответственно, просто есть такое понятие, как приобретаемая давность, и именно исходя из этого человек приобретает право собственности на помещение. То есть для недвижимого имущества это составляет 10 лет. Если это для движимого имущества, то срок установлен на уровне 5 лет. То есть если, она больше 10 лет там проживала, она если вы проживаете, право на... свободно пользуетесь uh -huh. данным имуществом, то вы имеете право обратиться в суд и признать за собой право собственности. По поводу проживания, в любом случае ставить вопрос о том, что вы не имеете права проживать, в данном случае некорректно, потому что проживают члены семьи. Uh -huh. Члены семьи, как я уже говорил, на ä, право проживания закреплено жилищным кодексом, и ä, члены семьи несут точно такие же права и обязанности, как и собственники ä, данного помещения. Uh -huh. Поэтому ä, для того, чтобы ставить вопрос о выселении, либо освобождении непосредственно добровольно порядке данной квартиры, нужно смотреть на нормы жилищного кодекса. Як я вже говорив, є только фактично два основания, когда можна в принудительному порядку угу. ліц. Навіть якщо ця квартира, наприклад, була э, дісталася бабусі від батьків, так вони можуть все, -все одно, ця жінка може претендувати, що да, э, у нас немає прямої норми, що якщо я владею собственностью, то значить на собственное усмотрение и по собственной инициативе, по собственным побуждениям принимать решение, кто там будет проживать, кто там не будет проживать. Угу. Есть нормы закона, которые защищают права других э, лиц. Это, либо это просто... Э, арендатори квартири, це один питання. А якщо це члени сім'ї, то це зовсім інший питання. І навіть якщо вони от переїхали, я так розумію, вже, і вже там не проживають якийсь час, так, то вони можуть туди через суд повернутися, і якщо суд э, надасть їм право власності, правильно? Безусловно, в кожному конкретному випадку потрібно исходить из тех обстоятельств, которые есть, и доказывать свою правоту. Если вы пользуетесь э, Отстаивайте свои интересы, идите в суд, не стесняйтесь. Більше, що там, я так розумію, дитина, є, і це може бути теж таким не будет. Безусловно, если ребенок проживает 10 лет на, на данной квартире, у него точно так же возникает право собственности. И там бабуся, я влюблюсь, не, не давала згоди навіть на, на, на то, что прописала дитину. Ну, сам факт прописки, он здесь не играет прямой ну, роли. Потому так? что здесь больше. играет роль, сколько фактически люди пользуются этим помещением mm -hmm. и каким образом, при каких обстоятельствах они попали в это помещение, потому что э, были такие случаи, когда лица действительно просто проживали, а потом и в момент в процессе проживания в квартире квартира приватизировалась и пересматривался вопрос приватизации, отменялась приватизация на тех лиц, которые были зарегистрированы, mm -hmm. и она потом распространялась на членов семьи, которые вот были, зареги... были просто вместе проживали. И, по сути, люди таким образом отстаивали свои интересы и получали право собственности на часть в данном помещении. Понятно. И вот еще этот гадач не назвался, пишет, что «маю несколько квартир, не в жодный из них. Че обовязково мне взагалі десь прописуватись?» Да, закон о свободном в выборе места проживания и свободу передвижения он обязывает, что лицо, когда оно прибывает на новое место жительства, в течение 10 дней оно должно зарегистрироваться. Если лицо не регистрируется, понятно, предусмотрен штраф, но э, когда вы имеете несколько объектов э, недвижимости в собственности, mm -hmm. по сути, вы можете зарегистрироваться в одном. То есть, ну, вы не можете быть без Вы можете быть без регистрации, но э, если Вас становить сотрудник міліції і спросит ваше место регістрації, ви не покажете паспорт, где стоїть відмітка. То Можуть вам предложат, да, предложат пройти в отделение міліції для того, щоб составить на вас протокол адміністративного правонарушення. На жаль, час нашої програми вичерпаний. Вам дуже дякую за відповіді. Просимо вибачення у тих телеглядачів, чиї запитання ми не встигли озвучити. До них ми обов'язково повернемося в наступних наших програмах. До побачення. this time.